Всем здравствуйте, с вами Власенко Максим Владимирович, сегодня 24 июля 2024 года, и у нас молитвенный час, мы молимся за нашу новую платформу логистики, которая следит за тем, чтобы люди могли получать свои финансовые нужды. Также мы молимся за всю эту команду, которая сформировалась, там музыканты, пианисты. Я играю на пианино, там люди на э, гитарах. Э, то есть это творческие люди, люди, которые работают с детьми, э, э, как бы в детских садах, учителями. Э, также хочется помолиться за нашего небесного, отца помоги нам, чтобы все твои э, там тоже логистика, которая твоя подключена для того, чтобы мы могли э, проживать в нашем городе, получать удовольствие, э, тоже работала. И мы с вами посадим э, шишки. Э, дуба канадского и обычного классического дуба их будет немножко больше, чем у нас в группе людей и также хочу еще помолиться за наш новый телеграм канал, который создался и чтобы всех этих людей наполнили лучшие мысли и творческие мысли, чтобы им на пути попадались люди, которых хорошие идеи, отличное настроение и все это было э, сделано как бы обоюдно и с любовью. Всем хорошего дня, отличного настроения. Оставайтесь с Ласинком Максим Максимом Также э, хочу еще помолиться за Лилиан, э, Лили, Данила, э, Максима, э, также э, Петю. Мы все э, работаем над... Э, этим проектом. И также хочется помолиться за их семей, за их детей, за их мужей, все эти которые, люди, которые не с нами, но они присутствовали с нами в Божьем Духе. Также мы молимся и за них. Всем хорошего дня, отличного настроения. Ставьте с Максим Владимирович.